Костер. Артур Кенчишаов. Мы разжигаем судьбами костры, в огонь бросая собственные души. А ночь темна, углы ее остры, и это пламя постепенно тушит. Ты выстоишь, коль ты не одинок, костер разводишь с верными друзьями, и ветра неуемного поток в единстве вашем не дойдет изъяны. Когда вы вместе, ярче ваш огонь, и не обделит этот мир дровами, к теплу костра протянута ладонь, и греет взгляд и свет, рожденный вами. Немые звезды конопатят ввысь, и пламя конкурирует с луною. С друзьями всем ты искренне делись, оставь пустым пространство за спиною. Отдай костру эмоции, мечты, коль это всем поможет вам согреться. Танцуют тени, слуги темноты, не дай ты им проникнуть в твое сердце. Сгущает время тучи над тобой, взлетая вверх, бесследно тают искры. Не проиграй ты ночи этой бой, огонь без дружбы тухнет очень быстро. Проходят годы, и звенит струна. Дарите миру свет, не напоказ вы, и в памяти храните имена тех, чьи костры давно уже погасли.